Самая большая ложь, в которую нас приучили верить, что желаемое можно получить только через упорный труд и годы борьбы. Это неправда. Так живут те, кто выбрал не свою цель, кто идет чужой дорогой. Когда твоя цель совпадает с твоим сердцем, тебе не нужно изматывать себя. Ты не тащишься сквозь трудности. Ты идешь легко, потому что знаешь, куда и зачем. Истина проста. Успех – это не война с миром. Это правильный выбор пути. Прислушайся к себе, и тогда ты не добьешься, а просто возьмешь то, что давно твое.